Сегодня мы пробуем моти. Знаете, что это такое? Это традиционный японский десерт. Снаружи тонкое тягучее рисовое тесто, а внутри нежный крем-чиз маскарпоне и разными начинками. Плюс это безглютеновый десерт, в среднем до 200 калорий, поэтому даже на похудении можно позволить себе такую сладость без чувства вины. Мы с дочкой приехали в торговый центр «Авиапарк», в описании напишу точно, как найти это место. И сразу взяли несколько вкусов. Это Рафаэлло, клубника, вишня, шоколад, кола черри, сникерс и дубайский шоколад. Сейчас будем пробовать каждый и ставить оценку по 10-бальной шкале. Смотри до конца это видео, чтобы узнать наш топ.